друзья. Покажу такой маленький обзорчик по приманках на окуня. На, по, это стандартные приманки на окуня, которые я всегда беру с собой, которые отлично его ловят. Вот приманка. Сам сделал. Сломалась вертушка. Снял с нее лепесток, взял одно заводное кольцо, второе. Здесь как бы трубочка, здесь просто нитки, крюк, все, вообще от лед ловит. Окуня очень хорошо. Окунь берет вот, в Волгоградской области, по моим данным, на миниатюрные приманки, миниатюрный носок у нас нету большого окуня никогда, потому что его уже всего переловили. Вообще нету большого нигде окуня. У нас маленькие окушки до, до 400 грамм ходят. Раньше были и по 600, и по 700 до кило, наверное, доходили. Ну, вот, вот такие приманки. Обычные. Вот. Такие. Кстати, неплохо э, на эту приманку судак, тоже маленький судак. Клюет. Тоже беру на судачечку рыбалку. И вот. Незацепляющаяся приманка. Я называю жучок. Назвал беру на все рыбалки. На судака, на окуня на щуку, ясь, галавль, жерех. жерехот, она везде работает. Вообще супер приманка, но маленькая. И весит мало. 9, 9 грамм. Вот такие вот приманки. На этом все. До свидания, до следующего видео. Пока.